안녕하세요. 포커스온입니다. 서울, 대한민국의 수도이자 인구 약 1000만 명이 살아가는 이 거대한 도시는 수천 년의 역사와 최첨단 현대 문화가 공존하는 특별한 공간입니다. 그런데 이 서울이 먼 이국 땅에서 날아온 외국인 여행자의 눈에는 과연 어떻게 보일까요? 오늘은 러시아 모스크바에서 온 한 여성 브이로거가 친구 니키타와 함께 서울을 처음 여행하며 카메라에 담은 생생한 기록을 소개합니다. 낯선 한국 음식 앞에서의 당혹감, 도심 한복판을 유유히 흐르는 청계천의 밤 풍경, 그리고 남산 서울타워에서 내려다본 압도적인 서울의 스카이라인까지 지금 그 여정 속으로 함께 들어가 보겠습니다. Всем привет! В этом видео мы с вами отправимся в самый вкусный, атмосферный и мимимишный город Сеул! 설레는 오프닝과 함께 영상이 시작됩니다. 그런데 출발 전부터 위기가 찾아왔습니다. 공항에서 뛰어다니다가 입국에 꼭 필요한 물건을 잃어버릴 뻔한 아찔한 순간이 있었죠. 그리고 이 긴 여정, 단순한 비행이 아니었습니다. 모스크바에서 베이징을 경유해 서울로 오는 코스였는데 무려 16시간 이상이 소요됐습니다. 시차 적응을 위해 태어나서 처음으로 멜라토닌을 챙겨 먹으며 비행기에 오를 만큼 이 여행의 진심이었습니다. Это, возможно, самый сложный выбор в моей жизни. Тупо моя жизнь. Пока скакала, чуть не потеряла то, без чего меня бы не пустили. Впереди нас ожидал 7-часовой перелет в Пекин, где у нас была пересадка. И чтобы избежать джетлага, мы решили поспать, поэтому закинулись мелатонином, обмундировались и приготовились ко сну. Честно говоря, первый раз в жизни настолько основательно подхожу к перелету. 베이징에서의 경유 시간은 약 6시간이었습니다. 잠들지 않으려 했으며 공항을 탐험하던 중 뜻밖의 발견이 있었습니다. 바로 공항 한복판에 자리한 정원이었죠. 거대한 인공 구조물 안에 이런 자연 공간이 있다는 것 자체가 외국인의 눈에는 신기하고 아름다운 광경이었던 모양입니다. Пересадка длилась около 6 часов, так что нам нужно было как-то скоротать время и не уснуть, потому что в Пекине на тот момент было 6 утра, а в Москве полночь. Поэтому мы пошли изучать аэропорт, осматривать, что там есть. Позавтракали и обнаружили сад прямо посреди аэропорта. Я такое впервые вижу, поэтому меня это очень впечатлило, плюс это было правда красиво. 그리고 드디어 두 번째 비행, 서울행 비행기에 몸을 실었습니다. 총 13시간이 넘는 여정 끝에 마침내 대한민국 땅을 밟았습니다. 입국 심사에서 혹시 문제가 생기지 않을까 걱정도 했지만 모든 것이 순조로웠습니다. 16시간이 넘는 이동에도 지칠 줄 모르는 이 여행자, 짐을 방에 두고 곧장 거리로 뛰쳐나갔습니다. 첫 탐방지는 이태원이었습니다. 이태원은 서울 용산구에 위치한 국제적인 분위기의 거리로 다양한 나라의 문화와 음식이 공존하는 독특한 공간이죠. 외국인 여행자들이 처음 서울에 오면 자연스럽게 발길이 닿는 동네이기도 합니다. Наш второй перелет. Мы уже часов 13 в пути. Все, меня пропустили в Корею. Сомнения какие-то были, конечно же, но все прошло супер. И хотя за спиной было уже 16 часов пути, нам не терпелось посмотреть на Сеул. Поэтому мы закинули вещи в номер и пошли изучать район, в котором мы живем. Особых планов у нас не было, мы просто гуляли по улице Садон, зашли в милый магазинчик и присматривали, где бы поужинать. 설렘도 잠시 저녁 식사 장소를 찾는 데서 첫 번째 난관이 찾아옵니다. 메뉴판이 온통 한국어로만 적혀 있는 것이죠. 서울을 찾는 외국인들이 공통으로 겪는 어려움입니다. 영어 병기가 없는 로컬 식당들 사이를 한참 헤매다 드디어 자리를 잡았습니다. 처음 보는 밑반찬들에 당황하면서도 테이블에 차려진 음식들을 하나씩 살펴보는 모습이 인상적이었습니다. Мы сейчас пытаемся понять, где бы нам поесть, и мы не понимаем, потому что места очень много. Кухня, естественно, такая интересная. Плюс все усложняется тем, что здесь все на корейском. Не везде дублируются английские названия блюд. И вот после долгих поисков мы наконец-то нашли, где поесть, и отправились на наш первый корейский ужин. Уже принесли, кстати, кое-что. 드디어 맞이한 첫 한국식 저녁, 연어 비빔밥 앞에 앉은 그녀의 반응이 궁금하지 않으십니까? Здесь горох, нори, лосось и икра. Кимчи это острое? Это очень прикольно. Похоже на какой-нибудь поке. Это был прекрасный ужин. Я ставлю 5 из 5. 비빔밥을 포케볼 같다고 표현한 것이 재미있죠? 낯선 음식에 가장 비슷한 비유를 찾아낸 겁니다. 이제 첫날의 대미를 장식할 두 장소로 향합니다. 저녁 식사를 마치고 이태원 인근을 걷다 우연히 불교 사찰을 발견했습니다. 서울 도심 곳곳에는 크고 작은 사찰이 자리하고 있습니다.
번잡한 이태원 골목 한켠에서 갑자기 마주친 사찰의 고즈넉한 분위기는 외국인 여행자의 발걸음을 30분이나 붙잡았습니다. 그리고 그 여운을 안고 향한 곳이 바로 청계천이었습니다. 전체 길이 약 11km, 복원 이후 어류는 4종에서 25종 이상으로 늘었고 서울의 대표 생태 명소로 자리 잡았죠. 특히 야간 조명이 켜지면 수면 위로 빛이 어른거리며 낭만적인 분위기를 만들어냅니다. 바로 이하경이 여행자에게 서울에서 가장 좋아하는 장소로 기억되는 이유였습니다. После ужина мы случайно наткнулись на буддийский храм и узнали, что, оказывается, туда даже можно зайти. И знаете, мы, наверное, полчаса просидели внутри и просто наблюдали, потому что это было очень атмосферно и красиво. Просветленные и одухотворенные после храма мы спустились к ручью Чхонгичхон, который стал одним из моих самых любимых мест в Сеуле. Это настоящий живой ручей, который протекает чуть ли не через весь город, и сидеть возле него вечером — это прям вайб. Прекрасное завершение этого дня. Просто прекрасное. 사원에서의 고요함, 그리고 도심 한복판을 흐르는 청계천의 야경, 이 두 가지가 합쳐져 완벽한 서울 첫날의 마무리가 됐습니다. 서울을 방문하신다면 밤에 꼭 한번 청계천 산책을 해보시길 권해드립니다. 그렇게 감동적인 첫날을 마무리하고 이튿날 아침이 밝았습니다. 첫 번째 행선지는 창덕궁이었습니다. 창덕궁은 1405년에 완공된 조선시대 궁궐로 1997년 유네스코 세계문화유산에 등재된 대한민국의 소중한 문화유산입니다. 자연 지형을 그대로 살려지은 독특한 건축미로 유명하죠. 그런데 이날은 강렬한 여름 햇빛이 문제였습니다. 선글라스를 챙겨오지 않은 그녀에게 다소 가혹한 날씨였습니다. Привыкнуть к корейским названиям было непросто. Дворец на самом деле называется Чхандукун. Кстати, отличный лайфхак. Если на входе есть такие буклетики, лучше их взять, потому что с ними намного проще ориентироваться. Я забыла взять с собой очки. И у меня супер чувствительные к свету глаза, поэтому я буквально просто смотрю в пол или иду с закрытыми. Честно говоря, из жары и яркого солнца я практически ничего не смогла там оценить, но тем не менее это было интересно. И я уверена, если бы была более приятная погода, мне бы удалось больше проникнуться этим местом. Потому что, пересматривая кадры сейчас, я вижу, насколько же там было красиво. 더위 속에서도 묵묵히 발걸음을 옮긴 이 여행자 대단하죠? 창덕궁 관람 후에는 요즘 한국에서 큰 인기 포토부스를 체험합니다. 혼자 부스 안에 들어가 자유롭게 소품을 고르고 사진을 찍어 콜라주 사진을 뽑아가는 문화인데요. 이제는 외국인 여행자들 사이에서도 서울 필수 체험 코스로 자리 잡았습니다. 이어서 서울 지하철 도정기가 펼쳐집니다. 총 23개 노선, 약 400개 역을 운영하는 서울 지하철은 세계적으로 손꼽히는 우수한 대중교통이죠. 그런데 외국인에게 티머니 카드 하나 충전하는 것도 쉽지 않은 여정이었습니다. Дальше мы заглянули в фотобудку. Это очень популярная тема сейчас в Корее. Ты туда заходишь сам, подбираешь себе прикольный образ, какие-нибудь аксессуары. Можно прям все примерять, подурачиться, покривляться, потому что там никого нет и никто на тебя не смотрит. Сам заходишь, фоткаешься и забираешь прикольные коллажики на память. В общем, здесь оказалась своя система поездок на метро. Для этого нужны T-Money карточки, как у нас тройка в Москве, допустим. Но их не продают прямо в метро. Нужно идти в специальный отдельный магазинчик, в который мы уже сходили и купили. Потому что чел в магазине сказал, что это можно только кэшем сделать, а у нас кэша нет. Третья попытка спуститься в метро. Уже с кэшем, уже с карточками. 현금만 충전된다는 사실에 3번씩이나 도전해야 했다는 것, 웃기면서도 낯선 나라에서는 충분히 벌어질 수 있는 상황이죠. 지하철을 타고 도착한 곳은 국립중앙박물관이었습니다. 소장 유물만 약 43만 점에 달하는 국내 최대 규모의 박물관으로 2005년 용산에 새 건물을 열고 매년 수백만 명이 찾는 서울의 대표 문화 공간입니다.
하루 일정에 지쳐 있으면서도 끝까지 탐방을 밀어붙이는 이 여행자의 성실함이 빛나는 장면인데요. После вкусного обеда, правда, это было очень вкусно, мы направились в Корейский национальный музей. Он очень большой, и мы пока не понимаем, как его вообще обойти. Честно говоря, мы немножко подустали за сегодняшний день, и оба сейчас такие немножко. Но мы же сюда приехали, чтобы посмотреть что-то, да? Поэтому мы выживаем максимум из себя. How can I try audio guide? Думаю. Мы снова взяли буклетик на входе, и там как раз оказалась мини-экскурсия за 60 минут по самым основным экспонатам музея. И это было очень удобно, потому что вроде бы обходишь весь музей, но при этом смотришь только самое главное. И еще мне понравился уголок с буддизмом. Было очень интересно посмотреть на статуи Будды, причем разных, почитать расшифровки и символических жестов в буддизме. Мне вся эта тематика очень... 그렇게 이틀이 지나고 셋째 날 아침이 밝았습니다. 이날은 특별한 고백이 있었습니다. 드디어 스타벅스에 항복한 것입니다. 그리고 서울거리에서 발견한 귀여운 문화 하나가 그녀의 마음을 사로잡았습니다. 바로 작은 키링과 인형을 가방에 잔뜩 달고 다니는 트렌드였죠. 결국 그녀도 하나 구입해서 모스크바에 돌아가서도 자랑스럽게 달고 다니기로 했습니다. Мы все-таки не выдержали и на третий день сдались, идем в Starbucks. Перекус таксиста, Хотела поделиться своей болью, пока что болью. Здесь какая-то мода на милые брелочки, и буквально у каждой второй висят эти забавные брелочки с игрушками, очень милые. И я каждый раз смотрю на них, и я все больше и больше проникаюсь этим всем, и уже очень хочу все везде повесить, даже сейчас. Ну, оно мне надо. Я с гордостью буду ходить с этим и в Москве, и здесь. 귀여운 키링 하나에 이렇게 설레는 모습, 여행의 진짜 즐거움이 바로 이런 소소한 것들에 있지 않겠습니까? 스타벅스를 뒤로하고 셋째 날의 첫 번째 목적지로 향합니다. 바로 북촌안 옥마을이었습니다. 경복궁과 창덕궁 사이에 자리한 북촌안 옥마을은 조선시대 양반들이 살던 전통 한옥이 오늘날까지 고스란히 보존된 역사 지구입니다. 약 900여 채의 한옥이 밀집해 있어 서울 도심에서 수백 년 전 조선의 정치를 온전히 느낄 수 있는 곳이죠. 현재도 실제 주민들이 거주하는 생활 공간이기 때문에 방문 시 조용히 관람하는 에티켓이 필요합니다. Мы сейчас гуляем по Букчон-Ханоку. Это такая деревенька, как бы райончик, аутентичные домики, такие в азиатском стиле, и они выглядят просто с ума сойти. Очень тяжело поверить, что там кто-то живет, потому что это выглядит просто очень круто. И еще открывается вид на гору, на этот пейзаж, и это просто вау. Незаконно. Незаконно жить с таким видом. Это слишком красиво, слишком круто. Вот ты ходишь вдоль этих улиц, и ты такой, да, я в Южной Корее. Это точно Азия. 이런 뷰에 살면 불법이라니 그만큼 감탄스러웠다는 뜻이겠죠? 그런데 북촌 탐방을 마치고 저녁 식사 장소를 찾는 데서 또다시 문제가 생겼습니다. 서울의 저녁 외식 문화에서 외국인들이 공통으로 겪는 어려움, 바로 일찍 문을 닫는 음식점들 때문이었습니다. 서울 여행을 계획 중이시라면 반드시 미리 체크해 두셔야 할 부분이죠. Здесь какой-то прикол с заведениями. 8, и уже большинство либо закрыто, либо закрывается. Это пока самая главная наша проблема, где поесть каждый раз. Мой вам совет. Если вы летите в Сеул, заранее посмотрите заведение, куда вы будете ходить. Когда ты не особо знаешь эту кухню, это очень тяжело, потому что в основном именно такие очень аутентичные маленькие заведения, в которых супер местная кухня, либо прямая противоположность, прикольные, знакомые немножко кафешки, но там только десерты. А еще за эту неделю в Корее я так привыкла к палочкам, что мне теперь очень грустно без них есть дома. 젓가락에 푹 빠진 러시아 여행자, 이제 이 여행의 대미를 장식할 남산 탐방으로 넘어가겠습니다. 이날 그녀는 케이블카를 타고 남산에 올라 인근 한옥마을도 둘러보는 일정을 잡았습니다. 다만 구글 검색을 믿고 찾아간 어떤 박물관이 실제로는
이미 없어진 곳이었다는 해프닝도 있었죠. 남산은 서울 도심에 자리한 해발 262m의 산으로 케이블카를 타고 편하게 오를 수 있습니다. 이날 기온은 무려 32도, 뜨거운 여름 서울의 진면목을 그녀도 온몸으로 느꼈습니다. Мы сегодня направляемся на гору Намсан, поднимемся на фуникулёре, будем гулять по Ханоку, который там рядом, и заглянем потом в Кей-поп музей. Здесь я еще не знаю, что статья из Гугла меня обманула, и никакого Кей-поп музея сейчас в Сеуле нет. Я думала, мы вдвоем будем ехать. Ну ладно. Слава богу, здесь есть деревья и какая-то тень, потому что сегодня 32 градуса. Ощущается как очень туристическое место такое. Много туристов, таких как мы. 케이블카 가득 관광객들과 함께 드디어 남산 서울타워에 도착했습니다. 지금은 서울을 대표하는 랜드마크로 자리 잡은 곳입니다. 전망대에 오르면 서울 시내 전경을 360도로 감상할 수 있죠. 그런데 이 여행자가 가장 놀란 것은 화려한 건물들이 아니라 서울의 어마어마한 규모였습니다. И вот мы с вами поднялись на вершину телебашни на горе Намсан, и отсюда открывается вид просто на весь город со всех сторон, и это, конечно, очень красиво. Но, честно говоря, меня больше впечатлили не здания, а именно масштаб Сеула, потому что с такой высоты он кажется просто бесконечным. Сеул просто гигантский, он огромный. Я думала, что вот там Сеул и все, но я иду, и он просто вокруг гигантский город. Если будете в Сеуле, обязательно загляните на башню и полюбуйтесь городом с высоты. 대도시의 스케일을 직접 눈으로 확인한 순간이었겠죠. 전망을 즐긴 후 남산에서도 포토부스 체험이 이어집니다. 이번에는 카메라가 위에 달려 위를 올려다보는 구도의 독특한 부스였습니다. 그리고 포토부스를 마친 후 이 여행의 가장 감성적인 장면이 펼쳐집니다. 남산 자물쇠 담장에 두 사람만의 자물쇠를 거는 것이었죠. 남산 서울타워 주변 펜스에는 전 세계 여행자들이 남긴 수십만 개의 자물쇠가 걸려 있어 서울의 대표적인 낭만 명소로 유명합니다. В Корее вообще супер популярны фотобудки, где ты заходишь и фоткаешься. Мы вот один раз уже ходили, они просто на каждом шагу, и здесь всегда можно подобрать свой лук. Допустим, здесь фотобудка с приколом то, что камера расположена наверху, и ты смотришь вверх. И здесь есть прикольные очечки. Я вот для себя подобрала такие. Правда, там все на время и все супер быстро, ты просто теряешься и не успеваешь придумывать смешные позы. А дальше мы выбрали быть счастливыми и тоже купили замочек, чтобы оставить на горе на память. Я бы прям по-русски написал. Ну да. Блин, как криво! Нормально. Как это криво получилось, блин! Господи, почему я вообще решила это писать? Она хотела быть эстетом. Мигает. Интересно, мы увидим его еще раз? Ой. Я, Никита, не захлопнула. 잠그지도 않고 떠날 뻔한 자물쇠 해프닝 보시면서 웃음이 나지 않으셨습니까? 그리고 이 여행자는 시청자들을 위해 자물쇠 위치를 직접 설명합니다. 남산을 방문하실 계획이 있으신 분이라면 한번 찾아보시겠습니까? На случай, если вдруг кто-то окажется на горе Намсан и захочет найти наше сердечко, я вам сейчас покажу, как его найти. Прямо напротив выхода из башни есть спуск к этим замочкам. И вот вы спускаетесь туда и постепенно идете налево. Здесь вот фотографии, можете смотреть. И в самом углу, где стоит одинокий фонарь, висит наше сердечко. Надеюсь, кто-то из вас найдет его. 이렇게 모스크바에서 온 두 젊은 여행자의 서울 첫 나들이 1편이 막을 내렸습니다. 이태원에서 맛본 연어 비빔밥, 사찰의 고요함과 청계천의 아름다운 야경으로 물들었던 첫날의 마무리, 창덕궁과 북촌한 옥마을의 고즈넉한 정취, 국립중앙박물관의 천년된 도자기, 그리고 남산 서울타워에서 내려다본 거대한 서울의 스카이라인까지 이방인의 눈으로 바라본 서울은 설레고 맛있고 아름다운 도시였습니다. 현재 서울을 찾는 외국인 관광객 수는 꾸준히 늘고 있습니다. K 콘텐츠와 K푸드가 전 세계에 한국의 매력을 알린 결과이죠. 우리가 매일 살아가는 이 공간이 누군가에게는 평생 한번 꿈꾸던 목적지라는 사실, 오늘 이 브이로그를 통해 다시 한번 느껴보셨기를 바랍니다.
지금까지 포커스온에서 전해드렸습니다. 구독과 좋아요는 큰 힘이 됩니다. 시청해주셔서 감사합니다.